Закон номер 2102-9. Тобто а ты говорить, що у нас воєнний стан в Україні. Так? Я же тебе так говорю: название закону. Закон України про е, затвердження указу президента України про ведення воєнного стану в Україні. Номер документу 21.02-9. Стоп, ще, ще, названня документа, Название ще раз? Закон України про затвердження указу президента України про ведення воєнного стану в Україні. Привет. Добрый что день. Что обсуждаем? Жизнь. Вау, это так не, так удивительно. А жизнь. Но не войну, не историю, потому что, скажем так, mm -hmm. я так понимаю, что кроме некоторых людей здесь вот видно все тут кое кто обознан, а кто, ну, кое с кем даже не стоит это тему поднимать, потому что, ну, нет, скажем так, этой. Это, это, а это, война это... является часть жизни или нет? Естественно. Почему вы об этом не хотите говорить? Да потому что уже болит на самом деле. Болит. А вы откуда, что вам болит? С Украины. Понял. И как думаете, вот чем закончится война? Переговорами. Ну это понятно. Имеется в виду результат переговоров. Ну, э как вам можно по имени сейчас, скажите, пожалуйста. Меня Константин зовут. Меня Максим зовут. Константин, скажем так, если были бы у власти бы чисто украинцы, да, то был бы один диалог. Когда у нас у власти люди, которые имеют э, по три, по четыре паспорта, да, им вообще на самом деле творится под ноготи, да, вот, ну, страны. То есть это просто народ. Uh -huh. Они сегодня договорились, с... И а зато национальность определяет, определяет паспорт или что? наличие паспорта другого государства нет стоп секундочку вы меня неправильно поняли, поняли на самом деле понимаете что вы только что сказали что если бы у руководителей страны были бы украинцы они имели бы несколько паспортов у вас по моему нет четкого понятия, что паспорт не определяет национальность. Паспорт. Да, вы, по-моему, не поняли, четко мои слова. Я вам сказал, если бы были бы при власти украинцы, вы мои слова. А, по вашему мнению, при власти кто? Евреи. А каким тогда образом, ну, например, я не знаю, ну, народным депутатом может стать не украинец. Бабки все решают. Ага. Назовете мне там не украинца. Порошенко, Тимошенко. Ага, то есть Порошенко в случае том, что он еще и был президентом Украины, Украины он тоже не украинец. А скажите ну, мне, как удалось... Ну, под... Вы же, выслушали слышите, да? Подожди, подожди. Собственно, как человече, тебе удалось... Мне кажется, вы, пон... как удалось мне кажется, вы отрабатываете методичку, скажем так... Как э... удалось вы... Порошенко стать президентом, а вскоре, после президентства, стать народным депутатом, а до я этого премьер-министром... Я же говорю, я говорю, продажные люди, бабки, еще раз говорю, бабки. Угу бабки. А кому, кому... а кому и сколько нужно заплатить, чтобы... Вы избирательная... меня скажете об этом или что? Ну, вы же знаете, наверное. Вы немножко не порадуетесь, вы... А с... откуда с... С... вы тогда знаете, барыша... барыша... что это все за бабки происходит? А вы если как конституционная... будто вчера Странно. родились, вчера на самом деле... Не... Мы если конституционная не норма говорит о том, что президент... Какая Украины... конституционная норма, если вы понимаете, что в нашей стране все делается за бабки. А с чего как вы взяли, а что в нашей стране говорите, что... все делается за бабки? Объясните мне. Хорошо, э, можно вопрос встречный? Нет, я хочу услышать ответ, с чего вы взяли, что в нашем государстве все делается за бабки. Если бы я в этом государстве не жил э, 35 лет, я бы так не говорил. Ну, я слушаю, а аргу... какая-то аргументация будет. Только конкретик. Ну, послушайте, э, как бы вам нужна конкретика, да? Обычно mm -hmm. а, а СБУ, э, в... Прокуратуру. Там так а зачем? Конкретика. СБУ и прокуратура не утверждают того, чего утверждаете вы. Что вы утверждаете? Я утверждаю, что есть нарушение закона, скажем так, да. Но их этого всего не раскручивают и дают заднюю. Не, вот вы вот сказали, что, что президент Украины может быть не украинец. Я хочу услышать так аргументацию. Так оно и было не Я хочу услышать аргументацию. Порошенко еврей у него приехали. всегда постоянно было. Вы Я жил в Киеве на Московской площади. Секундочку, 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 Мне кажется... Стоп, секу... Стоп, секундочку. Сек... Мне секундочку. Мне кажется, что вы отрабатываете одну методичку украинской власти. Скажите... Знаете почему? Потому что вы начинаете, скажем так, такие вопросы с <говор> э которые неудобно вам э э слышать, да, скажем так, ну, ответ Неудобно. Я задаю вопрос под ковыркой, мне неудобно <говор> Я же говорю. Я ж... Вы не говорите, уточни. <говор> я говорю, Порошенко, ну вот, ну, еврей, дал долб... бы Крым, без, без, без сделай скажем так. Порошенко, когда сдавали Крым, Порошенко еще не был у власти, алло, дядя. Украинец. Хорошо, окей, он тогда не кто... стыдно? Нет, не стыдно вообще, не стыдно. Понятно. Меня интересует, знаете ли вы разницу между этническим происхождением и национальностью? Ну, смотри, я родился в городе Житомире, родился, да? Раньше на моей земле... Я задал простой вопрос. Знаете ли вы разницу? Да, знаю, знаю. В чем? Объясняю тебе. В моем городе, где я родился... Я знаю слышу свою историю полностью. Когда тут был основан, кто там жил, да, и все остальное. Я родился в Житомире. Он был основан в 884 году. В я не про эре. город, я спрашиваю разницу. с, с и Я... и национальностью. Я пытаюсь, ну, обширно, а не нужно обширно. Просто, все очень просто. В чем да, разница? Да, понимаю, хорошо, все, понимаю. Давай следующий вопрос. В чем разница? Понимаете, следующий вопрос. Я хочу услышать, в чем разница. В чем разница? Между этническим отношением и. Этническое происхождение и национальность. Это одно национальность. и то же. Национальность, я так понимаю, что такое вообще, скажем так, ну, это такое как я сказать, этническое происхождение. Ну, я так что и думал, само... что понятия абсолютно нет о том, что это такое и почему и почему существует разница. Поэтому у вас в голове и складываются мысли о том, что у нас у власти евреи. Полная чушь. Они могут быть по этническому происхождению, быть таковыми, но национальность это несколько другое. Брат, ну ты, ты, ты реально смешно, ты вот реально сейчас говоришь, ну ты их выгораживаешь, хотя вот есть Кого куча я фактов, я тебе кучи. объясняю стоп, стоп, не то, что, стоп, в чем не ты, ты не разбираешься. Смотри, Ты, ты говорил, я тебе не перебивал. Вот в чем прикол. Ты сейчас, э, мне, ты, ты только говорил, что меня перебил. Да, я, ты говорил, я тебя не перебивал. Ты только что меня перебил. Ты что? Да, потому что я говорил, ты меня не перебивал, я хочу сказать, ты меня перебил, блядь, понимаешь? Угу. Ну, успокойся, дай скажу тебе так одну, это одну ты одну говоришь, вещь. Говоришь, а не я. Понимаешь, ты сейчас отрабатываешь методичку эти... украинской власти, которая ну, а чем очень страшные методики? вещи. А можешь объяснить что? мне, в чем заключается методика сейчас? Методика? Угу. Людей вылавливают на улице просто без закона, на фо... в бусики ходят. Почему и... без закона, ты считаешь? Мобилизация проводится. Закон Украины... Стоп, Я секундочку. тебе отвечаю на вопрос. Окей, давай. Указ президента о проведении мобилизации – раз. Закон Украины о воинской службе – два. Закон Украины о проведении подготовки мобилизации – три. Ну и, естественно, Конституция Украины – четыре. Хорошо, э -э, можно перерезать вопрос? Теперь покажи мне документально, э, что у нас в Украине есть бесковый э, э, стан. Документально. Указ президента 60 Документально. Покажи мне хорошо. Так, заходи э, в это, интернет. Тысяч, тысяч, стоп, указ президента. 64, указ президент, дров 2022. Секундочку. Указ президента, да? Угу. Сейчас будет очень смешно, на самом деле, тебе. Что? Тебе будет смешно тебе. Э, Какой а, там? 11? Еще раз. 64 дробь 2022. 64 дроп э, 2022. Да. Э, хорошо. Пока ты, сколько он сможет может быть э, продлевать. Э, Что? Военное положение. Сука такой пока указ? Тут... Нет, стоп, секунду. Я говорю, сколько? указ есть. Ну, чувак, ты У либо указ. не слушаешь? Есть или нет? Я вот пока вот я вот нашел, я очень не, не прочитал. Да. Давай с этим, задавал, давай разберемся сказал. сначала с тем, есть ли он или его нет. А потом а, разбираться вот давай, продлевать ну, или... ну, давай чувак, по очереди. Ну, ты, ты, ты умеешь слушать вообще, или не умеешь? Конечно, слушать. я же тебе предлагаю идти после Я тебе говорю, послушай, потом угу. я буду с тобой вести диалог, не перебивая а, меня. Хорошо, давай. Угу. Сколько раз у нас, пока сидит Украины можно вести военный стан? То есть ты признаешь, что что? Нет, нет. То, вопрос. Ну, ты не вопрос на вопрос. Сколько раз в Украине можно вводить на какое время? По Конституции. Конституция мне, этого не устанавливает. Это устанавливает Что? специальный закон. Три месяца. Чувак. Покажи мне норму. Месяца. На, Покажи мне в статье Конституцию эту. В Конституции эту статью. Сейчас, секундочку. Сейчас будем смеяться, да? Ты будешь реально будешь смеяться. Да, я уже смеюсь. И покажи мне, пожалуйста, номер, что у нас военный стан в Я же тебе сказал, указ президента 64 дроп 2020. Закон. Закон? Закон номер 2102-9. А та говорить, що у нас воєнне стан в да? Я даже тобі да, говорю названня закону закон України про е, затвердження указу президента України про ведення воєнного стану в Україні. Номер документу 2102-9. ноль два трядев. Нарада що назва документа, какого що раз закон України про затвердження указу президента України про ведення воєнного стану в Україні? Так, да, да, 24 лютого 2022 рік номер документу 2102-9. Тобто, реально у нас в Україні бар'єрне положення документально? Звісно, само да? собою. Тобто Україна стала на воєнній рейки і все Ні, В Україні да? запроваджений правовий режим воєнного стану. Правовий режим воєнного стану а на воєнний стан. Ти це вона, розумієш різницю? Це, це Стоп ти різницю розумієш? Це? Правовий режим а, а, і, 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 або воєнний стан? Ти різницю розумієш чоловік. А в чому різниця? Правовий режим або правовий режим. А в чому це, різниця? Тобі, має право тебе зупиняти на блокпостах, привезти документи, все остальне. А воєнний стан це вся країна має стати на військовій речі. А, а де це ти прочитав про це? Конституції України почитай, ласка. Ну, ти мені в Косінніше, Конституції де. так і не показав про три місяці. Покажи мені спочатку в Конституції про три місяці. Добре, добре, зараз ну, шукаю. Чоловіче, угу. ти працюєш, і так розумієш, десь не здобув банагун, ти з тебе дуже велику помилку в своєму своє, житті. Серйозно? Так. Не думаю. Я в цьому впевнений, блядь, э, тому що Парабій був теж впевнений, що він буде жити дуже довго не став, справді. Давай будемо сміятися разом. Номер статті Конституції, де сказано. Щас, секундочку. Конституція України, розділ, розділ 8. Внесені змінну Конституції України. Стаття сто хвилиночку. Зараз зараз знайду. Uh -huh. І, да, да, я ж нікуди не спішу. Давай. Про внесення змін про Конституції. Так, хвилинку, хвилинку, хвилинку. Блин, мне так, ну, я вот честно, я буду с тобой примерно разговаривать. Мне так нравится, когда, знаешь, вы так вы... Ты на видволекайся, короче. Я не буду, ну, я, не, я могу делать два действия одно, одновременно, на ну, самом сумасе. деле. Поверь Там мне, Гай вообще. Це дуже цікаво. Та ж не сп... ну, я ж не сперечаюсь з тобою. Акурат ти сперечаєшся. Я зовсім ні. Бо, ну, я тебе сьогодні побачу завтра, не розумієш, ну мені якось ну до одного місця. Ну-ну. Хочу почути номер статті, де сказано, що воєнний стан запроваджується в Україні на три місяці. Угу. Да, да, Аркаша, на ведь позачергую. Что пишут? Тогда, бля, вот я вот сейчас тебе вот читаю, на самом деле, вот Нет, закон, ты можешь через минуту читаешь. Не перебивай, пожалуйста. Ну-ну, читай. Я тебе больше не привай, пожалуйста. А Тобав як я можу тебе перебивати, як ти мовчиш? Ну так дай мне минуту, потому що ну, ти, у Да я вот я вообще всего читаю. Я вообще буду цифры, значит, я, в... вже, я вже... почитаю. Дивись, я тебе поясню. Ти <пу taxpayer> коли ку... да, не перебивай, а ты его начинаешь, ну, то есть. А ты ж мовчиш. Дай минуту. Так ти ж мовчиш. Так потому що ти мене відкликаєш. А, понял. Справа в тому, що ти коли стверджуєш, я думав, ти знаєш. А виходить так, що ти не знаєш, бо ти зараз шукаєш. Відповідь на своє питання, на своє твердження. А я тобі одразу скажу, що там такої норми немає. Я тобі одразу про це і сказав. Стоп, секундочку, от да -да. зараз буде, буде тобі смішно. Давай. Упс. Щось упс. либо у тебя нет терпения, чувак, либо ты, ну, реально... Нет, ты казался, мне будет смешно, ну, а зачем это не смешно? Вот, я вот пытаюсь почитать то, что ты мне пытаешься перебить, я вот пытаюсь почитать, чтобы тебе дать сказать цифры, ваш цифры, а, ты говоришь, упс, мужик, ну ты либо не терпение, Я чекаю, да. Ну, так, ну, подожди, я просто хочу ты меня, вот то, что ты мне говоришь, перебиваешь, ты хочешь тебя, Давнє время, буквально ну, півнути. Я скажу, тебе скажу, одна фраза. Попереджаю тебе, що неможливо знайти те, чого не існує. Можеш шукати. Що пише Джеміні? Ой. Закон Украины о правовом режиме военного положения No. 389-Римская 8 от 12 мая 2015 года является основным документальным и регулирующим этого режима в стране. В военное верно. положение вводится президент Украины в случае вооруженного агрессии и указ отвержений Верховной Радой. Угу. Это, этот режим представляет собой особый правовой статус, который дает. органам власті і воєнного комунального терито територій, то щоб секундочку, да, якби тут, ну не схоко, ну мужик, е, все знаєш, що от максимум віддісно на три місяці це продовжуватися, а, а я от, я от у нас виходит. у нас стан війни документального нету в законі, що у нас воєння положення. Так я що б сказав номер закону, ти ж його можеш відкрити почитати. Какой номер закону? 64/2022, це указ президента. А який затверджений відповідно законом України? 64, дроб 22? Так, 2022. І він затверджений законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану. А щодо воєнного стану, так тут перша стаття тобі про це говорить. Що це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державній незалежності України і територіальній цілісності та передбачає надання відповідним органам державної влади, військовому командуванню, військовим адміністраціям та органам місцевого самоврядування, необхідних для відведення загрози, відсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загрози небезпеки державній незалежності України. І територіальній цілісності, а також тимчасове зумовлене загрозою обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина і прав і та прав і законних інтересів юридичних осіб із зазначенням сроку дій цих обмежень. Більше і нічого по Стоп, секунду, і по більше і по нічого уже. визначення і по воєнного стану не говорить про жодних термінів. Є бла, тільки бла, визначення, бла, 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 що вводиться на певний бла, бла, період, на певній території, з зазначенням цього періоду. розумієш? давай номер катечки, я тебе скину за твою ту поліміку, тебе скину 20 с євро. Тобі на піва насправді.

50. 53, монобанк. 53, монобанк. Хорошо, я тебе Мужик, только одно при но вообще деньги без проблем. Только, пожалуйста, транслируй то, чтобы наш не было этих вот людолов, которые люди, людей на, на улицах в бустике пакуют просто. Это что вот ты в, розыске. Хотя у нас в Украине русскими только подать, скажем так, тысячи судья и прокурор. Все. Должен быть бумажка У бумажка. Услышу судьи, чтобы рошуку. Они подходят, что ты в и давать тебя в бусик паковать? А ты нам. слышал о том, что существует база розыска Министерства внутренних дел, а существует <с2> еще база розыска, которая внутренняя, называется Оберег Плюс. Хорошо. Каким законом эта база розыска была утворена? Скажи, пожалуйста. Что? Каким законом или по эта база розыска была утворена? Кто был утворен? Это база розыска, ваша. Вообще, ну, ты говоришь. Ты имеешь в виду, каким на основании чего работает ТЦК? Нет, на основании Да, вот на основании работает вообще ТЦК. Если это если это незаконная, обоснованная ну вообще, скажем так, структура. Законная у или незаконная РДПУ. структура. У них хоть ЕРДПУ у ТЦК. Так, у каждой у каждого органа э, государственного есть свое ЕДРПУ. А вот, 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 молодец, мужик, потому что получается, все вот что-то, что имеет под не РДПУ, это не государственные установы, скажем так, правильно? С чего ты взял? Да потому что имеет под РДПУ, это ЧП. А что? Это ЧП. Так, ЕДР... да? А что такое ЕДРПУ? Расшифруй. Это, это вот э, единственный реестр, скажем так, державный реестр регистрации ну, физических... Расшифруй, можно, скажем, ЕДРПО. Физический ЕДРПО. Единый реестр... Э, ну, единый реестр... В гугле. Э, сейчас напиши. ЕДРПО. Я не гугл, я сам знаю. Нет, ты не знаешь. Знаю. Единый, единый, единый реестр для... Э, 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 единый реестр для, скажем, фиксации э, физических э, людей. Я не живу в Украине очень давно, мне с тобой тяжело... Письмо, кризис, напиши музыка, в Напиши В гугле. что писать не будет что такое ЕДРПУ зачем мне это скажи пожалуйста Ты бы этом не знаешь на самом деле как ты можешь говорить знаю я чи ні, якщо... хорошо э, э, кем у нас зарегистровано скажем так ну э, наша наставна полиция геновсильна скажи пожалуйста в Украине само собой це головний орган виконавчої да. влади. Главный орган виконавчої власти, да? Так. який давав присягу Отворене на вільність і захист України, так? Ой, Міністерство внутрішніх справ, Что-что? Окей, Есть, там люди які давали Я понял. Ти дуже, ти дуже любиш дивитися, оце оцей весь набрід, да? який розповідають, що поліція повідомляють. Я, я люблю, люблю смотреть... я... по закрий наш... зараз свій рот, вот... закрий зараз, зараз свій рот. Закрий зараз свій рот і послухай. Тобі кажу, На, а Прошу, що ти... таке? Це вже здулося, да? Та ні, ти вже здулися, та... да? а, ти, Ти просто м... ти українець. Я тупию українець. Українська моло бля, війна і все остальне. А те, що у нас ДЦК, мінти, Пороше, все остальне, корупція, б, все тікає за кордон, нікого не посадили, блядь, вам фото. ДЦК поліція тикає тікає за кордон? Ні, цікаво, е, наш міністр. Е, так, давай, харе розумков, триндіти. Розумков, харе триндіти. Харе триндіти. Де, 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 де разумков. Я ти за 13 років. Розумков, обіцяв, скільки, обіцяв двадцятку закинути на рахунок збройних ситуацій. Я тебе розумію. Давай, от... припини валяти, а зараз кидаєш гроші, а потім все решта. Дебай, я зараз хочутки. І... Ні, ні, ти не виходить з чат-рулетки. тебе є комплекс. А в мене не вийде, бо в мене iPhone я не можу ну, два mm. вікна зробити. Ну, дивися, ми подивимось. Де розумков ти мені скажи, будь ласка. Я його особисто не знаю. я не ти зна... з... Ні, ти, ти ж ти знаєш, що це е... БУ е... міністр нашої оборони, так? Да? Де Розумков? Разумков, міністр оборони? Так. Я це 18 гривень, скажімо так. Де Розумков? В Лондоні, дали б. Я ж тобі раз повторюю, я з ним а, особисто не знаю. Ти ти ти, ну ти не спілкував. Ні, ну а закону ти знаєш, да? але ти його прикинь. не знаєш по новостям, ти його не знаєш, да по новинам зовсім. А прикинь, ти його не знаєш, западь країни. Я, хуй. А Добре, ти... чоловіче, я тебе зараз кидаю 20 двадцять його і скидаю тобі на карту, б'ять. Угу. Я тобі бажаю трошки, скажімо так, бути ну не. А коли у нас Лездунков був міністром оборони, мені ж цікаво. Ну, подивись. Може, ти на... переплутав його з Різніченко? Навіть сам, скажімо так. Можу, можу і тому що я живу в Україні, не живу вже 20 років. Але ти... Чоловіче, а де а де він? Чому яйця по 17 гривень, коли не було по 7 гривень? А, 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 яйця а? по 17. Ну так, да, це яйць. Слухай, це я по методички тут щось розповідаю, чи хто, чи ти. Резніков, да, я навіть переплутав Різниченко. Може, ти з Резниковим переплутав? Так а ти можна. Ну, хочеш, ти мене... Чоловіче, тобі це ну, не, не навію таку думку, що... На п... Відправили п... посадили, на п... Відправили. П... посадили. А з чого ти вирішив, що нікого не посадили за тієць? А кого ті? Будь ласка, кого Заступник... посадили Заступник... А кого посадили? Заступників його. А, заступників посадили. Охої. <задили> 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 От це за mm. заступників, да, скажімо так. А в, в, а в твоїй голові міністр е, оборони за що відповідає? За закупівлю В моїй голові, е, що я, я я знаю так, що риба не з головною. Я ж задав питання, видає. в твоїй голові за що відповідає міністр оборони? За оборону країни. За, за все, за е, обезпечення, за е, зброю, за все відповідає. Відповідає міністр оборони? Ну так. Понял. А, а, нього, ти, а де але, є, в, мабуть, про це ти прочитав? Де в Конституції, мабуть, проповідає? Человеческий стоп, но давайте не будеш что-то делать, как будто помощник получал миллион, но средником не знал про это, да? Это, может быть, ты в новой редакции Конституции прочитал про это, да? Человеческий это ты прочитал в своей что тебе отрицать то, что тебе говорят, или что? А ты не можешь довести обратное? Да потому что, ну, мне зачем? Я понимаю, что ты, тоже сам недалекий, ты отрабатываешь методичку. Я украинец ты украинец, но ты, понимаешь, вопреки тем, не дай бог, когда закончится война, да, почему закончится быстрее, но чтобы ты вот реально, вот, э, когда ты вот, э, те вот пацаны, скажем так, которые вот именно прожили, предать своих остальное, и ты будешь говорить, пацаны, а вот это вот, ну, там по закону все, там по закону все. Я просто будут плевать в ебан, на самом деле, за Да. Я тебе, я тебе, ну, знаешь, можу прямо сейчас уже... Трошки приземлити на землю мені на сьогоднішній день мені і нашій команді дякують наші захисники за те, що ми робимо, розумієш. А такі потвори, як ти, сидячи, невідомо де сидять і поплюжать Україну. Говорячи, невідомо що. Чувак, а ти нікомо... не знаєш, зараз Україні мені... зараз своє потякало і чекаємо ми від тебе 20 євро на рахунок Збройних сил України. Це по перше. По-друге, такі як ти потвори, сидячи за кордоном, поплюжать ім'я України, замість того, щоб допомагати і підтримувати Україну і українців, ви сидите і гавкаєте пси якусь що в Україні щось не так, щоб в Україні щось не то. Ти сидячи в Україні, що зробив для тої України? Скажи мені, ти в житті своєму жодного разу конституцію до рук не брав. Зараз сидиш зі мною з дипломованим юристом, сперечаєшся наперечати. тому що буду... Я чекаю 20 евро. Все, пес, дурак, и пошел нахер. Что вон.